Васька уже обнаглел до того, что прям вплотную к Гошке пришел, сел. Гошка ничего не возмущается, не прогоняет его. Поухаживай за Васьком, Гошань. Вася пришел к тебе играться. Коты — это отдельная история в нашей семье, друзья. Они бесстрашные, ничего не боятся. Вы выросли с собаками, с обезьянами, поэтому абсолютно ничего не боятся.